Листья желтеют. И одна ива будет стоять до самых-самых морозов, зеленая. Но она тоже начала желтеть. Орех буквально за 2 дня все листья пожелтели. Мы еще в пятницу ехали по улице. Я говорю, глянь, посмотри, все орехи желтые стоят. А к нашему подъезжаем, и он зеленый. Вот. А за 2 дня и наш орех пожелтел. Доброе крымское утро, осеннее, прохладное. Ну как прохладное? Ветреное. Вот. У нас тепло. По температуре прям очень тепло. Но ветер такой пронзительный, холодный, сильный. Ночью сильно дул. Вот. И сейчас дует. Понедельник, начало рабочей недели. У всех и у меня. Как всегда. Марта наша стоит. Пасется. Красиво. А небо такое пасмурное. Ну, по прогнозу дождик обещали. А там как пойдет. Игорь говорит, в 5 утра капал дождик. Я уже управилась с утренними делами, помыла аппарат, поставила его сушиться. Сегодня как-то у меня все неторопливо идет, не спешу. Молоко поставила в холодильник утреннее, чтобы остывало. Сегодня Сегодня хочу моцареллу сделать. Вчера на это не было времени, потом пришлось перегонять молоко. Вот и сегодня буду делать. 2 дня с гостями, поэтому вся работа молочная была по-быстрому. У нас уже поля дискуют. Молодежь поехала куда-то. Сегодня что-то нет, вроде не выходной еще. Понедельник, рабочий день. Трактор в полях ездит, смотрю, дискует видно. Вот, всем хорошего дня, отличного настроения. У меня сегодня, кроме моцареллы, вообще-то никаких планов не было. Вот, не знаю. Надо цветок пересадить, но мне земля нужна. У меня денежное дерево, один единственный цветок растет на окне. Вот. Я его пересаживала года 2 назад в горшок новый, такой побольше был. Вот. И вот оно уже выросло, и из этого горшка постоянно падает. Падает, вернее, в этом горшке. Горшок уже маленький для него, крона больше стала. И я, обычно же как цветок одной стороной стоит, потом поворачиваю, чтобы равномерно он рос к солнцу. Вот. Я его поворачиваю. Если он опирается на окно, то нормально. Поворачиваю сюда в сторону комнаты, и он у меня падает. Завчера вечером уже поздно ложилась, 12. И как раз вечером закрывала ролеты. И повернула его. Думаю, утром будет стоять нормально. Прихожу, думаю, что за навеска у меня неправильно висит. Ага, уже вверх ногами цветок вывалился. Но благо там в нем такой сбитый ком земли, он так уже оплел его, что он не вываливается весь. Чуть-чуть земли вываливается и все. Поэтому 12 ночи, все спят, а я с пылесосом собираю эту землю. И думаю, вот и нафига я его поворачивала? Ночь же на дворе, нафига его было надо поворачивать? И походу надо больше горшок пересаживать. Хотя денежное дерево нельзя пересаживать в горшок, который больше, чем его крона. А он тогда плохо развивается. Цветок этот. Вот. Поэтому надо либо такого размера, как сама крона, либо чуть-чуть поменьше.
Мне надо более устойчивый горшок, чтобы посадить его туда. А для этого нужен еще и горшок купить, и грунт купить. Надо в город ехать, искать горшок. Я же еще не всякий хочу. Мне не абы какой надо. Я красивенький хочу. В общем, так вот. На что-то тяжелое. У меня легкий горшок пластмассовый, на какой-то тяжелый покупать. Опять растраты. Вот так. Ладно, всем хорошего дня, отличного настроения. А я пойду наконец-то завтракать. Благо завтрак уже готов. Там и салаты еще остались, и капуста есть. Мне сваха квашеной капусты передала, она квасила, вкусная. Вот. Есть такая обычная квашеная, а есть которая пелюстка в этом в свекле. Кусочками такими большими, тоже вкусная. Так что поэтому. А вчера еще Игорь ездил там, кое-что делал, ему помидорами наградили, хорошими такими. Так что у нас тут овощной рай. А вы говорите, почему не садите? Почему не сами не делаете? А зачем? Я все делала раньше, когда была большая семья. А сейчас семья вся разбежалась в разные стороны. Остались мы вдвоем. А нам вдвоем делать не очень-то хочется. Правильно мне Галина написала. Из-за 2 пирожков ты не заведешь тесто. А тазик это уже вредно, потому что их же надо съесть. А съесть, это вот нехорошо столько есть мучного. А хочется 2 пирожка. Ну кто из вас... Честно, вот скажите, кто-то из вас заводил тесто на 2 пирожка? Я вообще не представляю, как это так, чтобы вот съесть, поесть и сюда. Да я лучше куплю эти пирожки. Это повидло. Зачем я буду возиться все лето, мучиться это, варить его, когда оно вон стоит. Вон, я в прошлом году наварила варенье, и оно все стоит. Мы за зиму съели 5 баночек. 24-й год у меня все варенье стоит. Черешневое, вишневое, яблочная. Ну, мало мы едим. Нам столько не нужно сейчас. Ну, я знала, что у меня. Я и варила немного. Но просто знала, что там буквально по 10 баночек или по 12 каждого варенья. Ну, вот 10 черешни, 10 яблок, 10 вишни. Вот уже 30 банок. 30 банок, а мы съели 5. То есть это мне на 6 лет хватит. А когда хочется чего-то такого вредного, вот, купил маленькую баночку там или бунтик этот, и все. Охотку сбил, и больше тебе не надо. Так что не надо удивляться, что ничего сами не закатываем. Вон виноград висит, никому не надо. Я его не ем, но я не очень люблю виноград. В охотку вот наш зеленый, желтый, когда вот он спеет, наш столовый, я люблю. А такие черные сорта вообще не очень люблю, темные. 1-2 ягодки пошла, сорвала, съела, мне достаточно. Вот. Это так. Так что. А еще, ну я же лентяйка, поэтому я ничего не хочу делать. Пойду сейчас, буду заниматься ничего не деланием. Завтракать, книжку читать, телевизор смотреть. Правда, стирка у меня достирывается. И вторая еще надо постирать. О, уже машинка отжала. Полоскает. Так что надо будет стирку повешать. Дай бог, чтобы не было дождика. Хотя по прогнозу дождик есть. О, а тут Михалыч наконец-то пойдет работать. Да? Да, пойдет работать. Мой сегодняшний завтрак. Хей из рыбы и капуста вкусненькая. И кофеек с какой-нибудь вкусняшечкой. Я тут немножко поленилась, теперь поработать надо. Уже налила молоко в кастрюлю, вылила все. И добавила лимонную кислоту. Плохо, когда кастрюля большая и полная.
сгущенку добавила. Теперь нагреется. Ой, ну тут мошка летает фруктовая. Все. Пусть теперь греется до 34 градусов. Все, нагрелось у меня молоко. 32 градуса. Сегодня очень много свернувшегося молока. Я уже даже просто отобрала вот такие сгустки. Выбрала ситечком. Молоко у меня утреннее, и оно не очень хорошо охлажденное. То есть пополам, утреннее и вечернее. И утреннего молока получилось больше по объему. Поэтому я не стала ставить в морозилку, чтобы быстрее охладилось. Думала, до обеда оно охладится. Оно охладилось, но недостаточно. Потому что все-таки надо, чтобы молоко было хорошо охлажденное. И тогда в него добавлять лимонную кислоту. Это никак не влияет на сыр. Просто вот, ну, когда его немного, таких свернувшегося молока, то как бы ничего страшного. Ну, когда вот первый раз у меня так много, ну, такая, ну, может, половина пол-литровой баночки получилось таких сгустков, такого свернувшегося молока. Я его убрала просто, чтобы оно не болталось у меня в сыре, чтобы сыр был более однородный. Потом вообще, в принципе, его в моцарелле не видно. Все расплавляется, все растворяется и все. Ничего нету такого. Вот, все, поставлю, пусть сквашивается. А я пойду дальше отдыхать. Ну вот, уже мой сыр созрел, моцарелка. Сгусток я имею в виду. Я уже перемешала. Теперь буду 10 минут вымешивать его при нагревании. Ну, все, кто у меня на канале давно, они знают, что у меня есть видео в плейлистах рецепты от лентяйки о том, как я готовлю все свои сыры. Так что, кому это интересно, ищите там. Подборки, плейлисты, так и называются, рецепты от лентяйки. А я хочу сегодня ответить на некоторые комментарии и некоторым комментаторам. Спасибо девочкам, которые пишут хорошие, добрые комментарии. Огромное вам спасибо за то, что пишете о том, как проходят ваши дни, чем занимаетесь, что делаете. Вы знаете, очень приятно получать такие отклики и понимать, что человеку интересно смотреть мое видео и рассказать о себе. Становимся как будто немножко ближе. Это очень замечательно. Так что пишите, чем занимаетесь вы. И в Телеграм пишите, и в Ютубе, и в Рутубе, везде. Ну, где смотрите, в Дзене, где смотрите, там описывайте, чем вы занимаетесь. Но вот вчера вечером 2 дня мне было не до того, и я не снимала ничего, и в принципе не заходила в свои комментарии под своими видео, не смотрела. Вчера на Ютубе прям просто поразилась. Там, я так понимаю, кто-то решил гадости понаписать. Ну, таких комментаторов я блокирую сразу. Я не разбираюсь, кто это, что это, мне это не интересно. Все сразу уходят в бан. Просто-напросто удаляется комментарий и блокируется пользователь. Вот. Есть некоторые комментарии, вроде бы и не негативные, но с таким, знаете, подколом. Я бы сказала по-другому, но не пропустят такие выражения. Да и как-то не очень люблю я так выражаться на людях. Про себя могу. Вот. Что, мне всегда интересно, что движет этими людьми, которые заскочили на канал, посмотрели какое-то одно видео, и то даже, наверное, не все, не полностью. Написали гадость и ускакали дальше.
Зачем это было сделано, непонятно. Я попервых еще даже пыталась им отвечать. В самых первых, наверное, видео. А потом поняла, что им это не надо. Они свое тут вот высказали мнение и ушли. Всем таким людям я хочу сказать, это мой канал, моя жизнь. И я снимаю то, что у меня в жизни происходит. То, как это есть, так, как я живу. Это не постановочные видео. Я не пишу сценариев для своих видео. Вот как живу, что делаю, то и снимаю. Если я терла морковку, я не буду это делать за кадром. Вернее, как? Я могу это сделать и за кадром. А тогда что я вам буду снимать? У меня не кулинарный канал, у меня просто вот жизнь. Сегодня я терла морковку. Вчера, вернее. Сегодня я вот делаю сыр. Вот стою и мешаю. У меня есть сейчас время вам поснимать. А потом мне будет некогда этого делать, потому что съемка, она тоже занимает время. Вот. Для этого тоже надо выделить время. А когда ты бегаешь туда-сюда, сюда-туда, кто давно на канале знает, как проходит у меня утро. Вот. Причем то, что я вам выкладываю, это 3-минутный ролик в ускоренном режиме. На самом деле это все длится часа 1,5-2. То есть утром я 2 часа ношусь туда-сюда с ведрами, с банками, с кастрюлями. Помой, принеси, уйди, не мешай. Вот так вот. Поэтому, слушайте, заведите свой канал и снимайте так, как считаете нужным вы. Если у вас комплексы по поводу моих съемок, ну это ж ваши комплексы, не мои. У меня таких комплексов нет. Вот. У меня все нормально в жизни. Я никому ничего не должна, ну и мне никто ничего не должен. Вот так вот. Поэтому, если что-то вас не устраивает, вас здесь никто насильно не держит. Во-первых, я даже не знаю, как вы выглядите, чтобы я переживала по поводу тому, что вам не понравилось, как у меня во дворе. И вы посчитали, что у меня не убранный огород и мусорный двор. Да, но это мой двор, не ваш. Вот вы в своем дворе наводите порядок. И в огороде наводите порядок, чтобы у вас все было чистенько и красиво. А мне как-то это не напрягает. Вот. Поэтому я живу так, как считаю нужным. Снимаю то, что считаю нужным. А то, что не считаю нужным вам показывать, я не показываю. Вы не видите большую часть моей жизни. Вот и все. Вот между предыдущей съемкой, где я вносила пепсин, и сейчас прошло 1,5 часа. Но я уже вам не показываю, чем я занимаюсь эти 1,5 часа. Я же не снимаю онлайн, у меня не идет съемка без перерыва. Так что не нравится мой формат, как я снимаю, что я показываю. Камера в руки. Сейчас телефоны у всех с камерой. Снимайте сами, выкладывайте. И вам люди тоже будут писать комментарии. Хорошо вы снимаете или плохо. Вот и все. Нет, и можете даже не утешать меня там, что Лена, не переживай, не обращай внимания. Я не обращаю внимания. Я просто отвечаю этим людям в видео. Потому что под комментариями они мои ответы все равно не читают. Они, может быть, и это видео даже не увидят, потому что они заскочили и убрались дальше, поскакали дальше по другим каналам, высказывать свое фе. Вот. Поэтому у меня все хорошо. Я, знаете, я тоже же смотрю блогеров, так же, как и вы. Вы смотрите меня, а я смотрю кого-то другого. И вот у меня есть блогер, который очень переживает по поводу того, что ей пишут всякие негативные, нехорошие комментарии. Она прям расстраивается от этого. Вот. И уже несколько раз пыталась закрывать свой канал. Хотела. Закрыла на ютубе, перестала выкладывать видео, перестала выкладывать в рутубе. Остались у нее только Дзен Премиум и ВК. Вот. Зря она это делает. Хороший канал, хороший контент. Я не буду называть, кто это. Вот, потому что это будет считаться рекламой. А зачем мне ее рекламировать? Вот.
У меня много таких блогеров, которых я смотрю, но я о них не рассказываю. Замечательные люди. Просто я поступаю, как я считаю, должны поступать вы. Если я захожу на канал, я очень часто захожу на новые каналы, смотрю на людей, смотрю видео и понимаю, мне это неинтересно. Но я не буду писать этому человеку гадости или написать о том, что фу, какой неинтересный у вас канал. Да мне не интересен, а другим людям интересно. Мы же все разные. Поэтому кому-то интересно смотреть про машины, кому-то про балет, а кому-то про таких старых теток, как я. Вот и все. Разница вся в этом. Поэтому ищите свой, как говорится, контент. Тот, который вам понравится. Кому-то нравится смотреть на красоту, кому-то на грязь. И за счет этого повышать свою самооценку. У меня есть, кстати, тоже такой канал, который я смотрю. Меня там все бесит, но я за их счет повышаю свою самооценку. И всегда говорю, а я-то лучше умею, чем они. Но всегда смотрю их. Хотя мне там многое не нравится. Это мой, скажем так, психологическая разгрузка. Вот, так что все мы поступаем по-разному. И смотрим, кому что интересно. Ну, а всех моих давних подписчиков, друзей уже, можно сказать, я, конечно, знаю. Кого-то по фотографиям знаю в лицо. Кто-то уже на Телеграм ко мне приходит, в Телеграм. Я видео в Телеграм почти не выкладываю. Только вот в последнее время стала выкладывать общие видео большое. Маленьких видео там нет. Зато девочки выкладывают свои фотографии своих мест, где они живут. Красоту этих мест. Рассказывают о себе. Очень интересно. У нас такая огромная страна. Люди живут в таких красивых местах. Просто ужас. И мы же не все можем путешествовать, правда? Вот. А так, как будто ты пропутешествовал к этому человеку в его город, поселок, село, место, где он живет. Посмотрел на их красоты. Новых друзей обретаешь. Спасибо моему каналу и мне, что у меня появились новые друзья, с которыми я дружу. Мы общаемся теперь в личных, как говорится, в личных отношениях. То есть не только через комментарии на канале, но и просто между собой. И это мне очень нравится. Поэтому я буду дальше продолжать снимать. А кому не нравится, не смотрите. Это ваше дело. И ваши проблемы, не мои. Все, я уже отмешала, уже 11,5 минут прошло. У меня как раз хорошо таймер на видео. Выключила газ, все уже вот сейчас осядет. Замечательно получился, прям хороший сгусток. Знаете, вот эта последняя партия пепсина, прям видно очень хорошая свежести. Замечательно сгустки получаются, отличные. Я прям очень довольна. Вот. Отцежу, потом он стечет, и я буду его плавить. И все. Но я не буду, наверное, снимать, как я буду плавить моцареллу. Это уже 100 раз было показано. Лучше я вам немножко спою. А у нас дождь пошел. Просто ливень. И темень такая. 6 часов вечера. Темнота офигительная. И дождь шурует. Я тут уже сделала моцареллу. Жду, когда остынет. Сейчас буду уже доставать. Вот. Михалыч чай пьет. На сегодня все. Всего хорошего. До новых встреч. А сегодня по просьбе моей дорогой подруги Ольги песня. Называется «Палуба».
На меня надвигается по реке битый лед, на реке навигация, на реке пароход. Пароход белый-беленький, дым над красной трубой. Мы по палубе бегали, целовались с тобой. Пароход белый-беленький, дым над красной трубой. Мы по палубе бегали, целовались с тобой. Пахнет палуба клевером, хорошо, как в лесу, и бумажка приклеена у тебя на носу. Ах ты, палуба, палуба, ты меня раскачай, и печаль мою, палуба, раскали о причал. Ах ты, палуба, палуба, ты меня раскачай, ты печаль мою, палуба, раскали о причал. Желтой ты обнимаешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как отблеск от заката, костер меж сосен пляшет. Ты что грустишь, бродяга? А ну-ка, улыбнись. Кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. С болью в горле мы тех сегодня вспомним, чьи имена, как раны, на сердце запеклись. Мечтами их и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мечтами их и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Изгиб гитары желтой ты обнимаешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня
собрались. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Нет, жизнь не только майский день, где все танцуют и поют, и расстаются люди здесь, и счастья ждут, и слезы льют. Вдруг дунет ветер ледяной, и от тоски застыну я, но словно крылья за спиной возникнет музыка моя. Льется музыка, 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 то печаля, то веселя. Кто-то тихо играет на дудочке, под которую кружит земля. Льется музыка, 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 и вовек не устанет кружить. Бесконечная, вечная, мудрая, от которой так хочется жить. Нет, все, конечно, не сбылось. В потоке лет, в мельканье дней, но если что-то удалось, спасибо музыке моей. Вот зазвучала, поплыла, спустившись с дивной высоты, и два невидимых крыла меня выносят из беды. Льется музыка, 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 то печаля, то веселя. Кто-то тихо играет на дудочке, под которую кружит земля. Льется музыка, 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 и вовек не устанет кружить. Бесконечная, вечная, мудрая, от которой так хочется жить. Льется музыка, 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 то печаля, то веселя. Кто-то тихо играет на дудочке, под которую кружит земля. Льется музыка, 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 и вовек не устанет кружить. Бесконечная, вечная, мудрая, от которой так хочется жить. Бесконечная, вечная, мудрая, от которой так хочется жить. Ты глядел на меня, ты искал меня всюду. Я бывало бегу ото всех твои взгляды храня, а теперь тебя нет. Тебя нет почему-то. Я хочу, чтоб ты был, чтобы так же глядел на меня. А за окном то дождь, то снег, и спать пора. И никак не уснуть, все тот же двор, все тот же смех, и лишь тебя не хватает чуть-чуть. Я иду без тебя переулком знакомый. Я спешу не с тобой, не с тобой, а с Наташкой в кино. А тебе шлют привет окна тихого дома. Да еще старики, что все так же стучат домино. А за окном
то дождь, то снег, и спать пора. И никак не уснуть, все тот же двор, все тот же смех, и лишь тебя не хватает чуть-чуть. А во дворе темно, крутят ту же пластинку. Ты сказал, что придешь, хоть на вечер вернешься сюда. Вечер мне ни к чему. Вечер мал, как песчинка. Я тебя подожду. Только ты приходи навсегда. А за окном то дождь, то снег, и спать пора. И никак не уснуть, все тот же двор, все тот же смех, и лишь тебя не хватает чуть-чуть. А за окном то дождь, то снег, и спать пора. И никак не уснуть, все тот же двор, все тот же смех, и лишь тебя не хватает чуть-чуть.